Итак, всем здравствуйте, на связи Егор Дубровин. Немножко поотгадываем слова снова, для тех, кто не видел еще подобные видео. Соответственно, это программа, вот перед вами здесь внизу показаны слова. Программа случайным образом генерирует английские слова из базы 157 тысяч слов. Генерирует какое-то слово и 7 вариантов ответов. То есть один вариант правильный, 6 остальных тоже подтянуты абсолютно рандомно. Соответственно, моя задача догадаться. Вот здесь есть функция True Translation, которая здесь, может быть, вам сейчас не видно под экраном камеры. Но здесь есть функция, которую я нажимаю, соответственно, и потом в итоге вот наверху показывается реальный перевод слова, то есть так я себя проверяю. Вот. И также вот буквально сегодня появилась возможность, Дмитрий, то есть человек, с которым мы работаем в паре, да, над языками, сделал возможность здесь проверять один вариант ответов. То есть сделал возможность один раз ошибиться. То есть как вот в этой «Кто хочет стать миллионером», да? То есть есть некое право на ошибку. Ну, тоже покажу, когда если буду пользоваться им, покажу обязательно. Так, ну вот сейчас просто генерируем здесь, соответственно, новое слово. Поедем. Итак, italic, да? Ну, это понятно, что здесь курсив, превращение, трясти, райский, беспроволочный, невыгода, шутка. Невыгода. Я думал, italic это Италия, итальянский. Курсив, превращение, трясти, райский, беспроволочный, невыгода, шутка. Беспроволочный. Вряд ли. Курсив, что-то мне напоминает, типа, может быть, так курсив называется, italic. Превращение, непонятно. Трясти. Italic. Ну, похоже, это на глагол не похоже. На райский похоже. Это либо райский, либо курсив. Я сейчас воспользуюсь вот этой функцией. Так, сейчас функция, вот эта функция. Воспользуюсь этой функцией и посмотрю. Вот эта функция, что она себя подразумевает. Вот здесь на место пятерки, здесь нужно вбить как бы любую цифру, которую мы хотим. Вот, например, я хочу проверить, не райский ли это. Райский стоит на 4-м месте. Я вбиваю 4. И сейчас, когда я нажму Enter, то есть если мне выпадет цифра 1, там ans будет, answer 1, то это значит действительно 4-й, то есть райский. Да? Если цифра 0, то это не райский. Вот я пока предполагаю, проверю, что это райский. Может быть, это райский, может не райский. Посмотрим 4. Вот, answer 0, то есть это не райский. Это не райский. Соответственно, ну я попробую. Если это не райский, italic, это курсив какой-то, наверное. По идее, потому что, ну что, это шутка какая-то, italic, вряд ли. Невыгода, тоже вряд ли. Превращение, italic. Это курсив, я проверяем. Да, это курсив, вот наверху показывается курсив. Едем дальше. Дальше слово у нас новое появляется. Иногда просто долго здесь грузятся слова, бывает такое. Ну вот, появился. Crabbed. Ворчливый, кодировки, буфеты, развращать, стиль очаровательный, метровый. Ну тоже вот я не знаю, crab, вот это вот слово. На ворчливый немножко похоже, как бы на прилагательное crabbed, иди окончание, да? Кодировки нет, буфета нет, развращать тоже очень странно, хотя теоретически может быть. Стиль. Потому что возвращать корень вращения, да, КР вот этот вот, это корень движения вращения, крутить, да, теоретически может быть. Метровый, крэпт, ну, я сомневаюсь. Очаровательный тоже может быть. То есть это либо очаровательный, либо метровый, либо, скорее всего, ворчливый. Я попробую на ворчливый, я попробую сказать ворчливый, но я вобью функцию, да, и, то есть право на ошибку. Единицу поставлю, потому что ворчливый на первом месте стоит, я ставлю единицу, и смотрю, да, answer 1. То есть answer 1 это значит, то есть ответ правильный, сейчас еще раз проверяем. Вот true translation, это ворчливый, действительно, crabbed это ворчливый. Ну, как бы, ну, что-то такое, кричать здесь, да, может быть, что-то вот такое кричать, ворчать. Как-то интуитивно можно было догадаться. Едем дальше. Сен. Ну, это сен что-то связано, сейчас скажу, благословляет, наверное, да. Потому что здесь стеснило, посудина, непривлекательный, лежащий, несуразный союз. Сен, наверное, это все-таки благословляет. Вообще сен это корень здоровья, да, отсюда санитар там и так далее. Поэтому благословлять это когда вот мы, ну скажем, как я понял, мы когда чихаем, мы говорим будь здоров, да, англичане говорят bless you, то есть благословляю тебя. Поэтому это, наверное, все-таки здоровый. Не буду даже право на ошибку брать, просто translation введу. Да, это благословлять. Едем дальше. Country. Ну, карта это страна, но держава в данном случае. Да, легко проверяем. Да, это держава. Панч. Ну, панч это удар.
да, пробойник, промедление, бдительный, неблагоприятен, расточительство, читал, S. Ну, здесь такие моменты могут быть. Читал-S, это иногда здесь подтягивается как бы из каких-то выражений, из каких-то предложений слова. Поэтому здесь иногда могут быть какие-то такие нюансы. Промедление, прислуга, панч. Но я думаю, это пробойник. Я сделаю это пробойником. Да, пробойник. Вообще панч это дырокол, в том числе он как раз пробивает, да? Statements. Отменно, удобен, ответственно, Нигерия, ляжка, тычинки, антиобщественный. Но здесь корень стоять, поэтому ответственно стоять, да, statements. Теоретически что-то отменно. Здесь, скорее всего, да, знаете, есть слово там outstanding, да, outstanding, типа великолепно, круто, statements. Вот это standing, я думаю, что-то здесь. Хотя вот тычинки, что-то тоже, вот потому что здесь s на конце, здесь тычинки, как бы, да, множественное число. Антиобщественный вряд ли, Нигерия точно нет, ответственно, удобен, ляжка и тычинки. Но я введу способ, как бы возьму право на ошибку и введу, соответственно, что, скорее всего, это вот шестой вариант. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Тычинки. Посмотрим. Да, ансвер 1. То есть это реально тычинки. Проверяем. Да, это тычинки. Statements. Но здесь понятно, здесь как бы в самом слове есть уже ответ, потому что S на конце это значит множественное число чаще всего. Cabinet. Ну, понятно, что это... Так, здесь крайне неуютно, несовместим, правительство... безухие. Скорее всего, кабинет это собственность, потому что cap, capio, да, латинское, там, иметь, крайний, неуютен, несовместимый, посредничество, правительство и безухий. Я думаю, это собственность. Хотя кабинет, вот как бы он, как кабинет, да? Я опять возьму тогда здесь право, все-таки на одну можно посмотреть. Я думаю, что это 1. Нет, ансвер 0, это не собственность. Это не собственность. Вот он, ансвер 0 показал. Поэтому, значит, это единичку вот я вбил, это неправильно, это не собственность, кабинет. Неуютен, несовместимо, посредничество, правительство, безухий. Наверное, это правительство. Хотя посредничество теоретически может быть. Но я все-таки за правительство, кабинет. Да, это правительство. Едем дальше. Quotation. Quotation. Нет, quotation. Ну, как quotation. Quotation. Вот так вот, как quotations. Это цитата, да. Просто как бы сложно. Quote, цитата. Это цитата, конечно. Вот второй вариант. Да, это цитата. Burning out. Ну, это типа сгоревший. Прогорание. Вот, прогорание. Здесь вариант есть. Прогорание. Да. Greasy. Это должен быть... Раздевать до бела немыт. Это немытый. Да. Hygienes. Нет. Hygienics. Как-то вот так вот. Гигиена что-то. Вот, гигиена здесь есть уже, да, это слово. Да. Ну, легкие варианты идут. Еще немножко подгадываем. И закончим на этот раз. A day. День. Тут день. Понятно. Превосходно. Циклон. Ну, это день. Понятно здесь. Dereferencing. Впечатление, жадно, многообразен, запущенный, разыменование, сошлитесь, лунка. Ну, это dereferencing, вот это different, dereferencing, что-то с different, наверное, да? Многообразен, есть такой у меня момент. Это запущенный, dereference, потому что все-таки different, это R, сошлитесь. Сошлитесь, кстати, точно, это же reference, ссылка. Поэтому это сошлитесь, скорее всего. Я возьму себе право на ошибку, но я думаю, что это сошлитесь. Это шестой вариант. Нет, это не шестой вариант, answer 0. То есть это не шестой вариант, dereference. Потому что, в принципе, reference это есть ссылка. Reference, да? Но еще ссылка это ссылать, запускать, да? Поэтому, наверное, dereferencing это запущенный. Это запущенный. То есть я предполагаю, это запущенный. И это разыменование. Вот это, разыменование, dereferencing. То есть разыменование вообще необычное слово. Но, видимо, и как бы ссылаться, именовать reference, да, это как ссылаться, наименовать, а де это что-то отрицательное. Ну, какой-то референс, ссылка на именование, наверное, что-то здесь есть, да. Если мы ссылаемся на кого-то, мы как бы его упоминаем. Ладно, едем дальше. Сложное слово. Разыменование, это какое-то... Я слово никогда в жизни, в русском языке не использовал. Ну, гайд здесь, соответственно, это показывать. Он управляющий.
Так, да, ну здесь поторопился, просто поторопился. Гайд, да, кто управляет, кто как бы гид, да, гид, кто управляет. Просто тупо поторопился. Я думал, что это показывает с точки зрения, что гид тот, кто показывает место, как бы, да. Это поторопился. Глупая ошибка. Р. Брызгалище, шлак, соленье, заблуждаться, банкомет, прачка, похищение. Это, скорее всего, заблуждаться, слово error. Да, это заблуждаться. Ошибка error. Ил выше. Ну, это ил болезнь, значит, недоброжелатель. То есть желающий болезни выше, недоброжелатель. Да. Эшбери. Ну, это что-то с рябиной. Вот рябина. Ну, да, в смысле, что-то с ягодой берри. Эшбери, то есть эш как пепел, да, то есть такая как бы ярко-огненная, что ли, ягода. Да, это рябина. Хотя, честно говоря, раньше не знал это слово эшбери. Ну, вот, буду знать. Severance. Severance. Ну, severe это у нас с вами такое... Что-то строгое, да, severe. Ну, что-то еще это слово, честно говоря, означает, да, severe. Было, знал я это слово. Сейчас вспомню, наверное. Отъединение, ляскать, четко, отрицание, артросцинтиграмма, точно нет, политехнический, галка. Конечно, это не галка, не политехнический, я уж надеюсь. Отрицание, severance. Да, сью. Был sever. Sever, точно, было слово sever. Sever это что-то связано с резанием. Резать. Отрицать, отрезывать, да? А точнее, отъединение, точно. Sever, это я как бы сейчас не догадался, реально. Это реально помню, я помню, это было это слово. Я его с монгольским еще ассоциировал. Монгольскими тоже, по-моему, есть слово sev как-то. Это вот как раз делить, разрезать. Поэтому это отъединение, severance, это отъединение. Да, так и есть. Sever. Просто английский sever это как раз и разъединять, делить. Artificially, но это искусственно. Вот прям самое первое. Ну, давайте еще парочку. Habitants это что-то с привычкой. Обиталище. А, ну вот здесь прям обиталище. Обиталище. Ну, в том числе, да. Обите по-французски это жить. Обитать. Linger. Запаздывать, рожать, невосстановим, авантюристы, градусы, неконституционно, эрудирован. Linger. По-моему, lingerie это как-то что-то связано, если я не ошибаюсь. Lingerie. Не по-моему, с каким-то бельем, по-моему, да, связано это. Это lingerie, это как белье, в смысле, там какое-то постельное белье, lingerie. Если не ошибаюсь, даже вот там, скажем, sous-vêtements, да, французское, то есть, как это по-русски-то? То есть, белье, которое мы... Первое белье, как вот оно по-русски? Ну, понятно, в общем, трусы, да, по сути. Запаздывать, рожать, поэтому у меня что-то с рожать, с родами может быть связано. Lingerie, роды. Невосстановим, linger, невосстановим. Тут на линк идет здесь связи, линк, да? Градуса нет, неконституционно нет, эрудирован linger. Тоже вряд ли эрудирован linger. Что-то очень мне странно. Вот запаздывать, либо рожать. Я вобью рожать, использую возможность. Да, вобью 2 рожать. Answer 0, значит это не рожать, linger. Запаздывать. Это запаздывать. Это запаздывать. Это слово все-таки, это корень ленивый. Здесь, я думаю, корень ленивый я ставлю на запаздывать. Да, это запаздывать. Ну вот здесь вот догадался. Вот здесь вот четко сам рад за себя. То есть это действительно корень ленивый. Сначала, да, рожать, как бы идея была именно что-то вот потому, что с каким-то вот постельным бельем что-то вот такое. Так, да, это запаздывать. Так, ну и последнее. Toward. Ну, toward это направление. Беги ко. Ну вот в данном случае, наверное, беги ко. Направление toward, куда-то бежать. Да, это беги ко. Так, ну ладно, хорошо, на сегодня позапоминали, точнее, ну и позапоминали тоже, поотгадывали. Надеюсь, сейчас будет качество нормальное, видно по сравнению со вчерашним. Так, небольшие ролики будем выкладывать и я, и Дмитрий, и вместе, и так далее. С вами был Егор Дубровин. Пишите, что вы думаете о таких роликах, интересно ли смотреть, интересно ли отгадывать слова. Сразу говорю, здесь никакой нету подставы. Эти слова генерируют случайным образом. И действительно много слов здесь совсем незнакомых, но... И появляются знакомые слова, вот, например, ну, это toward, да, понятно, что это направление, ну, по крайней мере, там, для кого-то, конечно, может быть, это слово незнакомо для начинающих, но более-менее для продолжающих,
к которым я и себя отношу, скажем, людям, которые продолжают изучать английский язык. Конечно, вот слово artificial там, это очевидно. То есть здесь art – искусство, да, art, artificial – искусственно. То есть здесь очевидные какие-то вещи иногда работают. Поэтому здесь просто случайным образом все генерируется, никаких подсказок нет, я смотрю просто в камеру, телефон у меня вот здесь, он абсолютно там полностью черный, то есть он не открыт, ничего и так далее. Ну все, всем счастливо, до встречи.